она уйти босиком в атом. Для кого-то не видеть мужа по много лет. Для кого-то сидеть на кухне, курить на кухне, не сняв пальто, чтобы пепел стихов летел головой в омлет. Для кого-то напиться вдрызг у родных могил, для кого-то подставить сонную упырю. Я испробовал то это по мере сил. Я не знаю, зачем я и кому я все это говорю. Мне известно одно. Летишь ли ты наобум или с точностью пуль наматываешь круги в каждом случае? Ближе к финишу ты обут в неудобные арестантские сапоги. И не важно, кто твой концлагерь. Жена ли, внук или тот пацаненок с родинкой на штыке. У вселенской любви опять не хватает рук по листочкам раздать живьем мировой тоске. И не надо бояться слов. Изолятор, ЗАГС, школьный класс, пионерский лагерь, валютный крах. У тебя на душе твой собственный автозак. Самый страшный, ведь он давно не внушает страх. Ты хотел бы уплыть и бросить себя за борт, но не можешь найти морей и собрать костей. Ты привык к Илиаде собственных несвобод. Из тебя получился плохонький Одиссей. А потом мы устроим самый священный бунт. Победим короля и будем побеждены полоумными корольками своих трибун. Потому что не все равны на полях войны. И разрушится главный памятник на заре. Все высотное неизбежно идет на дно. Лишь метро улыбнется гопнику на заре. Угости музыканта булочкой и вином. Угостите музыканта, Майк. Называется оно «Мой реквием». Мы разбиты. Чего мы хотели? За что мы боролись? Как трясло государство от наших ребяческих дум? Новомодные бары себе выбирают баронов. В кабинетах скандалы, на улицах пьянство и дурь. Мы распяты. На книгах, на флагах, на рамах оконных, на ухабах дорог, на курчавых лодыжках аллей. Пацифисты зовут нас к трибунам, фашисты в окопы, а туристы скупают значки в виде наших костей. Мы пропиты, будь проклята, трижды не водка, водица опьянительных слов, прикрывающих трезвую ложь, матерясь и куря, покидаю торжественный диск, вот я вселенский болван! От такого лишь космос возьмешь. Мы раздеты. На каждом канале, на каждом расстреле, при любом из морозов нам душно, как мопсам в жару. При любой из религий жрецы и попы нас отпели, при любой из властей наше лежбище в бабьем яру. Мы убиты не больно и даже не в самое ухо. Лежа в гробе, мы слышим, как девы поют «Отче наш», обладая чрезмерно живым для покойников слухом. При любом из кобзонов нас душами кормит сажбаш. Мы ребят, мы забыты! Точнее, нам памятник ставят из бронзы с восхитительной праведной фразой «Никто не забыт». И летят облака на крылатых небесных обозах. Кто-то вызвал врача.
У меня ничего не болит. Вышли на улице Ленина. Пашу принимовный вирш давайте этому концерту. Тил – це місце для тих, хто, ковтаючи слину, дивиться телешоу про те, що бува на зоні. Щиро віруючи неофіти убивають мою країну. В той час, як старообрядці умирають за неї в 5-му батальйоні. Щиро віруючи ідеологи, журналісти, психологи, педагоги, організатори культмас-сектору, прийнятного для солдату. Ви знаєте, вчора наш волонтер побачив обличчя Бога. І Бог сказав йому, так тримати, чуєш, братику, так тримати. А вітер виє, як вовк скажений, і білий дзвонитиме ще до ранку, сказати російською, Каспер загинув, його тіло лежить за балкою. Щиро віруючи, довбойоби надягають залатані вишиванки, ті самі, в яких ми падали, на підстреленій Банковій. Покоління Second, покоління Third, покоління Fourth. Таке красиве, таке елітне, таке свідоме, що ж занадто. Форт Боярд завершено. Почався Донецький форт, і поки ми його не взяли, не треба ходити за нами. Не треба казати мені, пиши патріотичні вірші. Поети Майдане, та ти ж не справжній, у тебе сестра з Донбасу. Біля її будинку на Леніна, як церква, зростає вишня. Вона плодоносить, вона радіє, від неї тягнеться відлік часу. По-моєму, пташиним, потім ще якийсь був, коротше, всі отворючаться. От, всі таки отворилися, отруїлися, але власним грипом людям. Симптоми українського грипу. Трепет, який буває, коли пишеш рідною мовою. Острах, який буває, коли не вмієш нею писати. Бажання бути авангардистом. Бажання бути немодним. Ті ленінградські оберігути, що мріяли бути останніми руськими бодхісаттвами. А про що мріємо ми? Кого ми можемо врятувати? Звідки ми взяли, що наше пекло завершиться кволим гротеском раю? У мене серце із сталі, а ноги з вогню і вати. І коли стрілятимуть, я не бігтиму, бо вата швидко згорає. Трепет. Який буває, коли обіймаєш вкотре. Острах, який буває, коли підозрюєш, що востаннє. Серед найближчих мені людей. Завжди не вистачає квоти. Достатньої для любові. Достатньої для змагання. Достатньої, аби ця країна нарешті сіла на свій тролейбус. До Америки, до Полтави, до лібералів з Арбату, до підлітків на Подолі, які носять на шрамах лейбли із зображенням невідомого і відомого їм солдата, до ветеранів, які бажають повернутися у сувок і проклинають підлітків за війну і здорові легені, до тих, хто знає, коли коктейлем нас рештою кине Бог, закінчаться мудаки і почнуться генії. Так хочеться, аби дихання хоча б іноді відновлялося у своєму нормальному темпі, як йому і належить. Зі мною траплялися поцілунки. І, звісно, траплялися ляпаси. І смерть протікала недовго, на відміну від нежиті.
хочется завершить этот цикл. Все-таки помните историю, исторический случай всех великих революционных движений, художественных открытий. Все, что мы делаем, плохого или хорошего, как правило, мы делаем ради любви. Иногда толчком может послужить даже личная трагедия. Поэтому майданский цикл завершается стихотворением «Большая, революционная, лирическая». Снова молчу, прижавшись щекой к плечу. Снова внутри взрывается стон печук. Бомба или звоном бряцаньем мечей, звяканьем чайной ложечки палачей. Мир посылая матом, я ставлю пад. Снова Херсон, где дворники крепко спят. Снег превратил в плацдарм для ребячих игр. Жидкая грязь бензином до самых икр. Снова бреду по трассе, теряя брод. Прямо по центру площадь, на ней народ. Люди, как люди, с шапкой над каждым ним. Можно мне к ним, пожалуйста? Можно к ним? Пусть их от силы 200, как 2 по 100. Каждый из них кричит мне: поэт, постой! Может быть, я еще до сих пор жива, лишь потому, что верю в одни слова. Тамбурной дверью мятый бычок тушу. Плачет во мне бесстрашный циничный шут. Только тебе в кровати, где дух и пах слиты в одно, дано распознать мой страх. Знаешь, как страшно? Страх. Страх хоронить у груди. Будь не отцом и матушкой, и води, крепко держа за руку, встречай, качай мне колыбельку, вены цеди на чай. Пусть же твое отцовство не ждет наград. Твой малолетка, мама, бунтарь и гад. Просто запомни, маткой во мне знобя, вся моя революция для тебя. Богдан Аулин, рабочее движение. Мы познакомились с тобой на забастовке, и вот мы с тобой стриговали. Две ночи напролет бросалась ты на баррикады, словно в омут головой. И я сказал тебе: детка, оставайся со мной, я покажу тебе рабочие движения. Покажу тебе рабочие движения. Покажу тебе рабочие движения. Вау. За эти две ночи мы здесь устроили ад, теперь нас суд не оправдает, и власти не простят, так пусть сирена воет, и полисмен пускай орет, давай покажем, детка, им путиловский завод. Я покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения, вау. Мы выбьем из асфальта твист, так значит повторяй за мною, детка. Не робей, знаешь, нам нечего терять, кроме своих цепей. Я покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения. Вау. Люди смотрят за забором, на носочки встав, как плачет Хартли на том свете, и рыдает Тафт. Я навсегда твой, ты навсегда моя, и мы покажем им всем рабочие движения. Я покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения, покажу тебе рабочие движения. Вау. Мы крадем друг у друга души.
вор. Я вор. За подобный гоп-стоп в раю отмеряют срок. Разговор побратимый, тягостный разговор. То ли бредь не в квадрате, то ли двойной урок. Я учу тебя быть птенцом. Ты меня скалой. Понимая подтекст, никто из нас не постиг текста. Новая жилка мечется под скулой. У контуженной мамки родины нервный тик. В нем присутствует строгий колокол литургии. Тишина йога-суд, рязановский трек кино. Мы с тобой такие разные, но других мы не хаваем вовсе. Следственно, мы одно. А вокруг заводное мерзкое дэц-дэц-дэц. И скотина барменша бросит двойной тариф. Новый год, господа, мы прячемся в травмы детства. Вот где пес ваш зарыт, с улыбкой бы шмякнул гриф, идиот-психиатр. Хочешь сходить к нему? Я бы тоже не прочь. Кто первый? Да, парень. Мы находимся в ломке от передоза мук. Хочешь хнычь, хочешь вой, но главное — говори! Завтра каждый из нас уйдет на свою войну. Я не знаю, что круче — дактиль или шеврон. Но, дружочек, когда казенную фразу «Ну, где твой парень, Або?» нас спросит старик Харон, то начнется для нас тот самый последний бой, за которым тебе Вальгала, а мне Парнас. Милый Боженька, сделай так, чтобы нам с тобой добрый доктор прикрыл монетками дыры глаз. Монолог пацифиста, продолжает говорить поэт. В секторе Газа, в Афгане, в Донецке, в Чечне. Есть враг мой демон, закон... Не ныть, не жалеть, не принимать за спасибо ни пряник, ни плеть. Здесь все иначе. Здесь люди смеются и врут. Дарят с избытком, и свой же подарок берут в виде огрызка обратно. Бесплатен не сыр, но мышеловка. Их мыши воюют за мир. В городе Лисе, Маконда, на чистых прудах есть, брат мой ангел, закон непреложного дай. Всем утомленным за плату дается ночлег. Кровь одеялом ложится на мраморный снег. Кровь застывает, твердеет, становится льдом. Лед, разжижаясь в ручей, порождает фантом белого пара над черным скелетом моста. На блокпостах в мегалит превращается сталь. Вот и закончился век или миг, или сон. Старый я сон, допивая березовый сок. Желтых барашков пасет на лазурном лугу. Больше не требуй, я больше сказать не могу. Thank you.
«Воин солдат». Стихотворение написано от имени героя «Матрицы» Нео. Эпиграф из Виталия Ковальчука. Нео ужасно хочет уйти домой. Нео уже не помнит, зачем война. Нео не знает, что Нео уже седьмой. Нео не знает, что матрица лишь одна. Меня зовут Нео. Доктор. Диагноз – нервы. Я много слыхала Будда, но Буддой не был. Буравя в граните бреши для честных пленных, я знал, что тем самым лишь умножаю стены. Конечно, я знал, сенсей, но не мог иначе. Когда у тебя в ладонях отчизна плачет, в лице ли солдат, в лице ли гражданских пьяных, мне кажется, это трусость. Уйти в нирвану. Ты скажешь мне, друг, смотри, среди этой стужи. Ни воинам, ни цивильным ты стал не нужен. Но лучше пускай я мусорной буду грудой, чем кто-то из них мне крикнет в лицо Иуда. Ты скажешь мне, друг, пойми, все равно он крикнет. Ты добрый дурак на умном жестоком ринге. Согласен, но мир мне водится пошлым флиртом, а бой бесовством, отсюда и суть конфликта. Теснясь где-то между, знаю, что я десятый. Вчера на рассвете умер мой брат, десантник. Когда он молчал, мне было легко и страшно. Теперь я молчу, сказали мне точно так же. Молчу, как морское дно, как на дне эсминец, убийца системы. Он же ее кормилец. Молчу и курю, а пульс продолжает биться. Кормилец системы, он же ее убийца. Любимые плачут, лечат и мечут невод. Любимые плачут, нео, не надо, нео. Любимые вечно действуют против правил. Любимые ранят так, как никто не ранил. Они в мясорубке матрицы, фарш на фарше. Любимые приучают мириться с фальшью. Я раненой ими рыбой ныряю глубже. В кромешную тьму вулканов могил заглушат. А после ночи мне светит лазурный некто. Меня зовут Нео, царь, диагноз небо. Я слаб, я машинки адской не сбил нахрапом. Зачти мне, что я хотя бы ее царапал. Говорит поэт. Небо с молоком. Продолжение диагноза шизофрения. Нет, все очень странно делать. Плачь, пацаненок. Плачь и не прячь лица. Ляг, покури, подумай и снова встань. Небо сегодня сделано из свинца. Если его глотаешь, болит гортань. Смейся. И пусть смешинки, как лед, звенят, тая стальным дождем на живых рубцах. Небо сегодня сделано из огня. Если его вдыхаешь, искрят сердца. Сколько еще на искры уйдет, ребят? Сколько их мам во тьме не дождется дня? Небо сегодня сделано из тебя. Небо сегодня сделано из меня. Я становлюсь спокойнее и злее на вид. Ты по привычке давишь на водный руль. Небо сегодня сделано из любви. Просто ее не видно под слоем пули. Вот и бери в аптечку свою любовь и проноси сквозь тысячи блокпостов. Небо сегодня сделано из гробов, небо сегодня сделано из цветов. Больше чего сказать не могу. Не спец по измерению праздников и потерь. Жизнь – сериал для сильных. Ее конец автором срежиссирован. Просто верь. В небе играют в кубики малыши, строя собор на месте, где был райком. Бог его завтра сделает из лапши, снимет с ушей и выдаст нам с молоком.
Говорит солдат, написано на дуке. Лягушата. И Бог спасет, и снайпер смажет по трассе цвета камуфляжа. Вдоль снежной каши с гарью дыма летят стальные херувимы. Конечно, снайпер, парень меткий, но херувимы незаметные. Их нет в сетях, биноклях, скайпах. А где-то там во Львове кнайпы, стишки пиитов на салфетках, конфетки, шмаль, печальные фетки. А здесь гранатой глушит ветер, но смерть, как счастье, нам не светит. И жизнь, как горе, нас не любит, поскольку мы уже не люди, но, слава Богу, и не звери. Мы где-то между. Нам не верят, теснясь в девятом круге Данте. Артист спасает дух солдата. Солдат до боли зубы стиснув, спасает мужество артиста. И Бог простит, и снайпер сможет на нас красаться жабья кожа. Под ней изящный пульс принцессы, чьи ангелы изводят бесов. И, может, изведут когда-то, мы снова мясом кормим даты. Пока мы мяли папиросы, нас время выбрало без спроса. А мы, что мы? Мы пили чай, но нас время выбрало случайно. И дав оправиться от шока, всучила кожу лягушонка. Никишон. Когда закончится война, моя лесная ранена друг, мы встретимся, как детственно, большой жетон раскрыл вокруг. Не будет скользких пьяных рож, не будет склонных трезвых лиц, ты возвратишь комбату нож, я возвращу комбату шприц. Спасибо, Аркадий, спасибо. И мы, едва замедлив шаг, услышав эльфов, а пока в бою не шаг, в тылу три шаг, в пластинке смертная тоска, и непонятно, город спит, на грани сада и суда, и мне противно, что пит отодвигается, когда ты входишь в Ивановскую метюль, папашем гаем, камуфле, в салоне несколько частей, читает адовые зле. Эстет кривя изящный рот, шипит убийц, не пустят в рай. В ответ диванный патриот кричит, ступай, убивай. И ты бежишь, звони хоть в морг, ищи отчизну, панель три. Ты набиваешь пару мод с олигархических витрин. Героев делает страна, героев мучает вина, героям слава не нужна, героев посылают на, герои посылают на. И если вдруг дотошный мент мозги обшарит им до дна, он там найдет такой презент, что обнищает даже крест, и сам Нерон получит втык, но батюшка поставит крест на блок кругов и всех святых, едва склонив боговый шар, нет линии весны, и ты не купишь первый шар. Как будто не было войны. Говорит поэт. Буратино. Вместе. Усни. И запрячь свой ключ. Выпей на ночь не спирт, а чай из мещанских клюк. Я, как ты, не люблю мещанство. И что ж, в данном случае это способ утишить дрожь. У тебя 92, обалденный пульс. Постарайся хотя бы ночью не жать на пуск. Эти гады для нас придумали сотни пуль. Все случится как должно, братка, и пусть. И пусть. Врач, диплом, универ, зарплата, сказал шиза. У сестренки твоей выходит шизой слеза. Вон из правого глаза левый слегка подбит. Это я приняла твои миллионы битв. Это я приняла твои миллиарды звезд. Спи, как спали индусы в древности, в полный рост. Спи на транках, на кофе с колой уснуть хана. Я приказываю, усни! Пусть уснет страна. Потому что страна устала не спать с тобой. Завтра утром набат прикажет на бой! Буратино, усни, очаг за дверьми святой. И не вздумай по пьяни ключик свой золотой потерять, набивая морды ночным кентам.
Завтра кончится фронт, и мы с тобой будем там, в этой милой, бумажной, доброй, смешной стране. Не надейся. Ни о тебе, ни обо мне вспоминать там не собираются. Это факт. Убери с подноса свой подростковый факт. Помнишь, мамка тебе сказала еще живой? Буратино, зарой свой ключ под сырой травой, дворовой, и она, сыночек, была права. Нет надежнее окопа, чем мурава, трава. Не сестру, так ее послушайся, не проси алкогольную соску в мой малолетний псих. Когда эта боль затылочная в кости перейдет за пределы сил про себя, прочти. Отче наш, иже еси на небеси, да светится имя Твое, да будет воля Твоя, да придет царствие Твое и на земле, яко